Привет, фордоводы! С вами Антон, Азбука Форд. Мы набрали очередной пакет ваших вопросов и постараемся на них поотвечать. Добрый вечер, Антон. У меня второй Focus Restyle 2008 года. Вопрос по поводу сокращения FAZZH. Жидкая гильзовка. Стоит ли ее покупать и заливать в двигатель, чтобы не так сильно дизелил на холодный? Занимаюсь ремонтом автомобилей примерно с середины 90-х годов. И всегда, всю жизнь существовали какие-то шарлатаны, которые предлагают всякие чудо, значит, эти самые чудо-примочки, реметаллизанты. Значит, десятки разных названий, значит, маркетинговые компании, рекламные акции, там какие-то самые, там, и привлекали там чуть ли не там какую-то ядерную физику, там, значит, в качестве иллюстрации, как все это работает. Ребята, все это низкопробное, маркетологическое разводилово. Все чудесные средства, которые заливаются в двигатель для того, чтобы с ним произошло какое-то чудо, всему этому лет больше, чем нам с вами, всем подобного рода шарлатанским приемам. Не ведитесь на это. Все это фигня. Я не знаю, даже вот этого названия вижу в первый раз, но мне не надо знать, что это такое, чтобы однозначно 100% ответить, что все это очередной разводняк. Не надо ничего никуда заливать. Все давно придумано, и чудес не бывает на свете. Ford Focus 1. Чистый американец. 2003 год. Никак не можем понять, что за мотор. То ли 1.8, то ли 2. Номер мотора не прочитать никак. Может, подскажете? Подскажу и очень легко. На первых фокусах американских было всего 2 мотора. Притом 1.8 там не было никогда. Они оба были 2-литровые. Один из этих моторов называется Splitport, второй из них называется ZTEC. ZTEC это такой же мотор, как на Европе. Это нормальный мотор, насколько это возможно, беспроблемный. И, в общем, один из самых удачных фордовских моторов. А вот Splitport, к сожалению, наоборот. Как их отличить? Отличить их очень просто. У ZTEC свечи сверху в середине мотора. Маслозаливная горловина, если как смотрите на открытый капот, слева. А у Splitport маслозаливная горловина посередине крышки находится. Свечи спереди, а на крышке прямо большими английскими буквами написано слово Splitport. Вот если у вас такое присутствует, то вам не повезло. Этот мотор, к сожалению, неудачный. И даже странно, я даже удивлюсь, если вообще среди них еще живые какие-то ездят. Вот. А если у вас ZTEC, то есть считайте, что у вас как обычная европейская версия и со всеми вытекающими последствиями. Но если Splitport, то, как говорится, дай вам Бог, чтобы чтобы все было хорошо. На сегодня завершающий вопрос. Здравствуйте, поменял ГУР, насос, трубки, штуцер. После ремонта забрал, нажимаю на газ, ГУР начинает гудеть. Что делать? Не вы первый, к сожалению, и не последний. Здесь есть несколько вариантов. Один другого менее веселее. Самый нормальный вариант это такой, что вы не поменяли бачок. Надо обязательно менять бачок. Меняйте. И после замены жидкости из бачка вынимать и выбрасывать одноразовый фильтр. Вон там с таким колечком, его выдернуть потом надо, сеточку такую. Это многие забывают, а это важно, тем не менее. Это раз. 2. Неудачно прокачали. Тоже бывает. Прокачка ГУРов на фордах дело немножко такое капризное. Требует деликатного подхода. Если на будущее, то, во-первых, сначала надо, не заводя мотор, колесами или рулем, выгнать воздух. Потом только холостые и газ давать только тогда, когда уже все полностью, весь воздух вышел. Иначе у них подвисает клапан перепускной. Очень часто. Это дело еще поправимое. То есть иногда это само потом проходит со временем, когда остатки воздуха выходят. А самый-то неприятный момент это такой, что, к сожалению, большинство насосов ГУР, которые сейчас продаются на этот фокус, они, мягко говоря, невысокого качества. А, грубо говоря, вы сами за меня додумаете, не хочу неприличных слов произносить. Так вот, фактически
единственными нормальными насосами, вот за которые можно как бы что-то там ручаться, являются, понятное дело, что оригинальные, которые стоят безумно дорого. Вот. Есть еще не в порядке вообще рекламы ни разу говорю. Есть такая контора питерская, Рейконен называется, которая заводским восстановлением занимается этих самых насосов ГУР. Вот мы обычно ставим их продукцию. Хорошо бы с них что-нибудь за это какие-нибудь блага получить. Столько раз уже их рекомендовал людям. Вот, совершенно добровольно. Вот. Все остальное, то, что вы можете купить, там всякие ЗЗВФ, там и прочие, там эти Линксы, там Фибесты и прочие вот эти вот ужасные названия, которых сейчас очень много расплодилось, в 9 случаях из 10 вы получите проблемы. И хорошо, если эта проблема будет, что она просто только воет. А то может и еще и усиливать, как Бог на душу положит. То усиливает, то нет, или вовсе нет. Вот. Поэтому так, если вы поставили насос производства не Ford и не заводское восстановление, то, скорее всего, вот это. А если хороший, значит, надо попробовать, если бачок не меняли, поменяйте обязательно, еще раз промойте хорошенько, потом выкиньте фильтр оттуда. И по правильному сценарию тоже надо прокачивать. Вот. Иногда проходит просто само через некоторое время, но это не очень часто. На этом на сегодня у нас вопросы кончились. С вами был Антон, Азбука Ford. Мы ждем вас в нашем сервисе в Москве. Для подписчиков у нас всегда специальные условия. Здоровья вам и вашим Фордам.